Земле. В очередной раз собираемся для проведения хорошего, доброго, нужного дела. И в этот раз нас привело, всех сюда привела одна цель, это поучаствовать в соревнованиях. Мы начинаем пятый чемпионат Украины по парапланевому спорту 1997 года и параллельно разыгрываем кубок содружества. Сейчас слово предоставляется председателю районного совета Ткачу Василию Васильевичу. Уважаемые товарищи, мы тоже рады приветствовать районный совет, районная государственная администрация вас на нашей гостеприимной Могилево-Подольской земле. Мы счастливы, что вы уже третий раз Третий год подряд принимаете участие в этом виде спорта на нашей Украине.